Ура! Лето! Наконец-то каникулы! Какие каникулы без похода и без костра? Костер – дело приятное, но опасное. Здесь не обойтись без правил. Надо выбрать место и садиться не сильно близко к будущему костру. Рекомендую защитить руки от грязи. Теперь оборудуем место для костра. Сделаем ямку и обложим ее камнями. Пришло время для прогулки по лесу. Собираем сухие небольшие веточки. Шишки не берем, потому что от них очень много дыма. Самое опасное – это разжечь огонь, так что доверим это взрослому. Ура! Костер! Самое время для песен. Ничего на свете лучше нету, чем родить людям победу свету. Всем подружим, не страшны тревоги, нам любые дороги, За 40 минут до конца похода лучше в костер ничего не подкладывать. В конце похода надо не забыть потушить костер и ничем его не накрывать. Отдыхай правильно.